Но люблю я его. Люблю. Что бы вы мне все ни говорили вокруг. Я люблю, когда ногти пилю, или когда на встрече лучших подруг. Когда резко давлю на газ, выжимая все чувства в пол, я даже больная его люблю. Когда пью парацетамол, когда кофе утром варю и такси на бегу ловлю, я каждый день, черт возьми, благодарю за то, что я его люблю. Когда я ем, когда я сплю, даже когда я выбираю помаду любую, я все равно его люблю. Он как наркотик, самый мой необходимый. И мне не нужно к врачу, я просто его люблю. И да, я всему свету об этом сказать хочу.